Всем привет! Видео запишу по-живому, по эмоциям, которые сейчас есть. Хочется поделиться, рассказать свой опыт. Закончился первый турнир для Ульяны, которой она играла мячом взрослым, таким полной плотности. Она заняла второе место на этом турнире. Это был ее первый турнир этим мячом. Расскажу немножко о переходе с зеленого мяча на мяч полной плотности, о подготовке, об особенностях, которые увидел при переходе с зеленого мяча на полную плотность. Также поделюсь определенным опытом о еще одном своем ученике, чью игру видел на этом турнире. И по немецкой системе не вижу часто игр своих игроков. Здесь все совершенно по-турецки, по-другому, я не знаю, как сказать. Можно сказать, по-немецки, оказывается, а не по-турецки. Но я раньше такого выражения не знал. Но поделюсь, короче, опытом и скажу обо всем по порядку. Попробую. Поехали. Почему решили переходить с зеленого мяча на мяч полной плотности? Потому что я считаю, что уже надо выходить за рамки ограничения. И, допустим, определенных детей нельзя пригласить, которые играют уже полноценным мячом. И плюс, опять же, я считаю, что все равно, если какие-то отдельные турниры, да, которые я чуть-чуть позже расскажу, для чего будут, надо будет переходить обратно на зеленый, это будет уже легче. Но перешли на взрослый мяч для того, чтобы пробовать уже расширить круг игроков, с которыми можно играть, чтобы можно было еще больше людей приглашать, и чтобы не было ограничений, что вот мы играем зеленым мячом, и мы не можем пригласить кого-то, кто играет взрослым. Для того, чтобы расширить сетку игроков, с которыми играем. Почему совмещаем еще хардбол, вот этот полноценной плотности, как он здесь называется, и зеленый? Потому что по зеленому мячу формируется отбор в команду. Некий такой форбан. Это, наверное, не сильно, может быть, и нужная такая структура, если это находится не в Германии. Но здесь, в силу вот этой вот отсутствия коммуникации между клубами, что тренера не коммуницируют с собой, и самые сильные дети по каким-то просто необъяснимым причинам вообще не играют с друг другом, даже находящиеся в одном городе, поскольку там то ты член одного клуба, ты не можешь прийти туда, он член другого, ты не можешь прийти. Ну, просто какой-то бред. Человеку, которому не находящийся в Германии, это объяснить невозможно, что 2-3 лучших юниора, находящиеся в разных клубах, не могут сыграть там 2 матча в неделю между собой. Но, тем не менее, это факт. И вот это вот место, вот этот форбан, это некая такая организация, как тенниса Берлина, Федерация тенниса Берлина. И вот там вот скоплены самые такие конкурентоспособные дети, и туда попадают, грубо говоря, на основе результатов, которые идут с нескольких лучших турниров. Эти турниры играются зеленым мячом. Поэтому, несмотря на то, что как бы перешли на взрослый мяч, да, ключевые турниры, по которым будет формироваться вот эта вот команда федеративная, попробуем сыграть зеленым мячом, если получится нормально сыграть, чтобы залезть в этот круг конкуренции. Опять же, я не знаю, позовут нас туда или нет, вначале надо что-то наиграть, чтобы быть способными туда попасть. Но вот такую систему выбрали, то есть выбрали совмещать как бы зеленый мяч, да, потому что делать как бы этот зеленый мяч для рейтинговых турниров, на основе которого можно будет попасть в команду, а тренироваться уже все-таки большим мячом, чтобы расширить круг игроков, с которыми можно играть. И сравнение, да, переходов. Какие уже переходы были? Были переходы с мидкорта в зеленый мяч, и вот сейчас с зеленого мяча в полноценный мяч, да, ну, мидкорт — это другая длина. На отдельных турнирах они даже укорачивают в сторону корты. И переход на зеленый корт, мне кажется, был чуть-чуть... На зеленый мяч, на полноценный корт был чуть-чуть тяжелее. Больше мы так уделяли там внимание длине, которую надо изменить. Чуть-чуть расширяли уже такие коридоры в сторону, больше добавляли косого кросса, такой диапазон действий получался. Достаточно тяжело было с силой справляться, да, когда вот с задней линии где-то я добавлял мяч быстрее, даже когда она там плюс-минус отходила назад. Это было достаточно сложно отбивать. Здесь как бы попробовали переход с зеленого на полноценную плотность. Я прям ожидал гораздо хуже, ну, тем более знаю Ульяну, как она любит рассказывать, какой мяч, какой отскок. Но было нормально. С первого раза порвали ракетку первый раз в жизни, это факт. То есть, ну, мяч плотнее, сразу старая струна лопнула. Сразу же купили вторую. Неотъемлемая часть процесса, ну, что-то я не подумал при переходе, что это надо было сделать до, тем не менее это было. Появились дополнительные такие аспекты игры, которые зеленым мячом так не реализовывались, но вот этим мячом полноценной плотности это уже свечка. Конечно, свечка с вращением в этом возрасте — это мега. Вот эта вот свечка, новый мяч, отскок вверх, маленькие дети, руки.
Это прям заиграло новыми красками. То есть зеленым мячом такого отскока даже те, кто крутит хорошо, просто не могут придать. Здесь это прям сильно уже проявилось, и это даже было видно на тех тренировках, которые мы делали, там порядка 10 дней мы играли мячом полноценной плотности. В силу сокращения расстояния, да, теперь удар, который наносится по мячу, мяч отскакивает тоже быстрее, и нету такого прощения ошибки, что где-то мяч отскакивает чуть-чуть медленнее за счет плотности, и можно успевать ногами. То есть само качество решения на коротком мяче, да, само качество решения на коротком мяче, да, то есть если, допустим, у игроков такого возраста, там, 10 лет, ну, хороших игроков, да, здесь такие 10 лет не очень игроки. Вторая подача позволяет зайти сюда, да, и вот здесь принимается решение какое-то, там, будь это открытая стойка, будь это косой кросс. И вот если она принята силовым решением на ту сторону неправильно, да, то остается пустота за пределами игрока спины, вот здесь, за спиной. И использовать эту пустоту очень легко. То есть мяч летит быстрее туда, естественно, если игрок реагирует, он эту пустоту заполняется. Я чуть-чуть позже к этому вернусь. Вообще моя вся аналитика турнира, она будет основана на вот этой вот зоне, на реализации мячей, которые были впереди. Ульяной, игроками, игравшие против нее. Я считаю, что все равно в этом возрасте ключ игры, победитель до 10, до 11 лет, он будет чемпионом по решениям внутри корта. Это не обязательно должны быть силовые решения, но суть вся, да, она будет сводиться к тому, что игрок, находящийся вот здесь, должен создать действие на той стороне, чтобы ему мяч дали перед ним. То есть он должен заставить игрока тянуться, бежать, отбивать близко за счет силы. Но следующий мяч должен быть перед ним. То есть, по сути дела, первых подач таких там эйсов, там, ну, практически нету, их немного, где-то хорошая подача, но опять же это считанное. В основном все сводится ко второй подаче, они короче, эти подачи, игроки заходят вперед и к принятию решений впереди. Еще разные модели были в этих турнирах, я их опишу, но суть была такая, то есть то, что я увидел сразу, это изменился этот короткий мяч, и степень принятия решений на коротком мяче, она стала уже такой вот чрезвычайно важной. То есть уже на коротком мяче и зеленым мячом мало можно было ошибаться, потому что на мидкорте расстояние маленькое, невозможно так сильно сыграть за спину, там задняя линия. А вот здесь уже, да, на второй подаче, когда ты играешь на полный корт, даже зеленым мячом, очень большое расстояние. А потом, когда ты переходишь с зеленого в хардбол, это еще и плюсуется, умножается на скорость. Обработка мяча тяжелее, да, то есть, например, если какой-то мяч, я считаю, называю это прощает касание, да, когда вы бьете оранжевым мячом, можно отбить лопатой, и потому что он не плотный, он вернется назад. Когда вы бьете зеленым, можно уже в меньшей степени подставить лопатой, и мяч тоже где-то может случайно залететь. Этим мячом уже практически таких ошибок, ну, быть не может. То есть, если вам бьют плотно, вы должны скорость гасить назад. Тоже над этим работали, и это немножко бросалось в глаза, что это вызывало какие-то сложности, дополнительные по сравнению с работой, как мы работали над зеленым мячом. Работали мы где-то перед турниром, наверное, 2 недели, да, и это было без школы, то есть как-то прям ребенок был свежее, да, у меня даже в отдельное время, потому что все еще там не собрались, не разъехались, получалось делать там 2 тренировки в день. То есть это все-таки, наверное, была наша какая-то такая лучшая подготовка к турниру. То есть мы как-то подготовились больше, чем обычно. Плюс у нас очень хорошо получилось с парнем одним скоммуницировать. Он похожего уровня, как Ульяна. И они очень много играли на счет. Вот одну неделю, вот до турнира, неделю они играли на счет. И я составил такой план тренировок на основе игр, которые видел, на основе ошибок, которые видел при принятии решений Ульяной. Все, опять же, сводилось к коротким мячам. Эти мячи были совершенно разными способами получены. Они могли быть получены в обмене свечками, с длинной свечки на длинную, просто кто-то давал короткий. Они могли быть получены там Ульяной второй подачей, которая была короче, только то же самое, что я только что показывал, где игрок принимал решение, грубо говоря, силовое, он набил в середину, и можно было легко закидывать за спину. Но Уля умудрялась отбивать там или в аут, или в игрока ровно в него, а не в сторону, и игрок мог сделать слета. Какие-то мячи, опять же, где ошибалась Ульяна, да, в решении на коротких мячах, опять же, пересекая вот эту вот линию и нанося удар, допустим, там не супер точности, игрок бил не до конца широко, но бил так, что ногами выбежать назад нельзя. И здесь обязательно надо было играть драйв. А она, я не понимаю, как-то не оценивала мяч, и мяч явно двигался быстрее, чем скорость ее ног, но все равно давала мячу удариться, и мяч
залетал после отскока там, ну, в забор, там, попадал в корт и отскакивал с такой силой. И отскакивал в забор с такой силой, что отбить уже было просто невозможно. И потом тоже мы разговаривали, почему же все-таки не ударить драйв. Понятно, что, может быть, ты его и промажешь, но это хоть какой-то шанс. Отскок при такой силе мяча не давал никакого шанса на продолжение розыгрыша. И я посмотрел, по-моему, где-то 5 или 6 сетов они играли, тренировались где-то по 2 раза в день местами. Не помню, сколько было тренировок, но где-то 6-7 тренировок совместных у нас было. Мне очень много не нравилось, и вот там в начале вот этой недели, которая сейчас заканчивается, мы поработали 3-4 дня прям индивидуально, вот целенаправленно. Вот я посмотрел очень много игр, я составил план тренировок, и у меня был план тренировок вот именно по ошибкам. То есть не так, как мы тренировались до этого, у нас поменялась программа тренировок, только разминка осталась, которую мы постоянно делали. Но мы делали прям упражнения, вот, которые я вытянул со всех ее матчей. Поработали мы 3 дня индивидуально, там по 2,5 часа, по 2. И сыграли в четверг за день до турнира сет. Это был... Ну, я жестоко ругался в прошлом видео. Плохо было, короче, очень. И, ну, вообще, то есть я там и наорал на нее, говорю, это вообще непонятно, говорю, лучше уже просто там за деньги работать, чем на тебя время тратить. Это, ну, это просто нереально. То есть вот я показываю ситуацию, говорю, вот если человек дурачок, да, вот он не принимает свое решение или он не думает на корте, он делает так. Если он не знает решения, если его не учат, он делает так. И вот я объясняю со стороны умного человека, который должен пользоваться ошибкой другого человека, и со стороны человека, который обучен, который не должен допускать эту ошибку. И потом, грубо говоря, 3 дня прозанимавшись с ней индивидуально, она выходит опять против того же игрока, с которым играла на той неделе, и мы проработали 3 дня над ошибками. И во всех ситуациях она выглядит вот человеком, против которого мы играли. Человека, против которого я говорю, если человек дурачок, он делает вот так, и моя дочка делает вот так. Я говорю, если человек не думает, он делает вот так, и моя дочка делает вот так. Я говорю, а зачем мы работали, ну что мы делали, на что я потратил 3 дня, зачем мы анализировали эти тренировки, зачем я просил тебя там заполнить там по матчам, расписать хорошие, плохие моменты, над чем работать, и вместе составляли с тобой упражнения. Для чего мы это делали? Чтобы вот сейчас выйти через 3 дня и очередное ведро говна папе на голову вылить? Чтобы просто я сижу и проваливаюсь под землю, что это моя дочь, но я не могу отвернуться, сказать, что это какой-то ребенок, на которого мне наплевать. Я действительно старался что-то сделать, ничего не получилось. Короче, поругались в хлам. Я пришел домой, мне еще столько работы было в пятницу. Думаю, вообще не поеду на игру, нахрен мне надо. Только нервы тратить и никакого удовольствия. Еще очередное ведро позора выльет на меня. И переговорил, в принципе, жена была готова ехать. И Уля там как-то там сказала, что я попробую исправиться. Ну, она это уже не один раз говорила, что она попробует исправиться. Я как бы не сильно этим словам придавал значения. Думаю, так, короче, типа, лучше пойду поработаю. Типа, тем более, что Оля могла ехать. Думаю, там на одну игру все, хватит, и не буду ехать. Ну, короче, решил поехать, как-то морально пришел к этому, что это какое-то предательство для дочери, поеду. Проснулись мы, поехали в первый день на разминку, забыли мячи, короче, проезжали через клуб, все по пыхах, там, с нарушением правил, все как обычно. Прилетели, я отвратительно себя вел на разминке, просто, типа, обиженный за нее за вчера, подчеркивал каждую шероховатость в разминке, то есть никакой уверенности там я не придавал, говорил, ну, как обычно, ты вот такая, вот ты так делаешь, супер, просил тебя исправиться, ты мне пообещала, делаешь так же. Она как-то сдержанно так не реагировала, не отвечала мне, не огрызалась. Меня это чуть удивило. Начинается игра, ну, Ляна сама по себе очень маленькая, даже для 8 лет. Ну, такая девочка повыше, я еще вижу, что она крутит мяч, я думаю, ну все, там мне еще там человек позвонил, там спрашивает, там, что завтра, когда у вас игра завтра, я говорю, так у нас одна игра, говорю, мы сейчас домой поедем. И тут происходит что-то такое прям удивительное, да, я такой смотрю на Ульяну, такой думаю, нифига себе. Так начинается розыгрыш, я начинаю крутить мяч, и она отбегает ногами до конца назад, и любой высокий мяч тоже крутит далеко назад. Причем девочка превосходит ее в скорости, но Уля оттягивается быстро назад, девочка бьет мяч быстро, Уля делает защиту, да? Девочка за счет защиты доходит вперед, доходит вот буквально до этой зоны, но не может принять четкое решение. Вот она бьет не четко, в силу, но не к углам, Уля дотягивается и свечка, обводка, свечка, обводка, свечка, обводка. Потом девочка начинает делать типа а-ля какие-то там тычки Ульяне, да, чтобы вытягивать ее вперед. И Ульяна добегает, сама принимает решение на коротком мяче. То есть девочка пыталась сделать типа какого-то укороченного, но это как бы Уля их реализовала. Какие-то появились косые кроссы, то, что меня удивляло. Но самое главное, появилось желание. То есть она как-то играла с каким-то желанием, с отдачей. Она тянула резаками, бегала, подкатывалась сама.
придумала самостоятельно укороченный, крученой хваткой. Я прям видел, что она не делает укороченный нормальный справа, но делает такой мяч, который как короче и ниже получался у нее. И игрок тоже выбегал вперед, и она его обводила. То есть и я не верил, что игра закончится нормально, там до последнего. Она выиграла первый сет 6-1, да, во втором сете вела 3-0, и я все время думал, ну, типа, ну, вот сейчас что-то случится, сейчас что-то случится. Не могу сказать, что наступил какой-то провал, но один гейм она не доиграла. Было 3-0 и больше. И часто такие моменты, эти ключевые, я все время Уле тоже акцентирую внимание, что вот когда игрока надо полностью доломать, и игра уже закончится, и ты его не доламываешь, в этот момент происходит, ну, как восстановление. И я акцентирую внимание, что такой момент надо чувствовать, иначе ты игроку дашь спасательный жилет, как мы называем это здесь, ты его вытянешь, не дашь ему утонуть. Но этот гейм она не проиграла сама, как-то там, не помню, маленький аут или что-то было, стало 3-1. И на 3-1 девочка прям воспряла. Вот воспряла, начала играть, сыграла самостоятельно гейм, выиграла 3-2. И Уля чуть-чуть задрожала. И девочка такая заряженная, сделала 3-3, и на 3-3 Уля начала плакать. Я весь матч там просидел там на сигаретах, тоже там сильно нервничал, но потом, когда стало там 4-3, я просто к ней подошел, вижу, что она плачет, я говорю, ну вот смотри, допустим, девочка тебя переиграла в 2 геймах, да, там 3-1, 3-2. На 3-2 ты уже чуть-чуть дрожала, то есть это уже была не ты, а какая-то часть тебя. На 3-3 ты просто уже ей отдала. То есть, по сути дела, девочка у тебя, которая выиграла 2 гейма, сломила тебя и сейчас играет с 20% от тебя. Пожалуйста, попробуй показать то, что ты можешь. Если девочка сможет показать этот уровень до конца игры, окей, пожми ей руку. И каким-то удивительным образом, опять же, меня этот турнир очень сильно удивил. Она успокоилась, да, она выиграла мяч на меньше, это просто, ну, не знаю, такое никогда не видел у нее. Она сделала даже подкат на укороченный и перебросила девочку с подката свечкой за голову. То есть девочка укоротила с лета, а она перекинула ее свечкой, как бы сделала 4-4. Потом 5-4 как бы перекидала ее, там задняя линия, просто такой долгий гейм был. И на 5-4 сама позабивала, вот 3 мяча она забила. Она забила с приема справа по линии вторую подачу, с приема справа обратный кросс вторую подачу. И третий мяч забила с игры, с открытой стойкой тоже по линии. То есть 3 открытые стойки выполнила, забила. И что-то я испугался так за нее, попросил ее матчбол покидать, типа, ну, не играть в один удар, потому что мне показалось, что с первого мяча уже слишком много мячей было выиграно. Она покидала и выиграла с первого матчбола. Вот так вот закончилась первая игра. В принципе, она выиграла 6-1, 6-4. И какой инсайт у меня был в этом матче? У меня был такой инсайт прям офигенный, вообще офигенный. То есть я часто говорю, что в матче наступает такой момент, что игрок расстается с матчем. Вот игрок перестает бороться. Вот, допустим, вот это я говорю как 6-1, 3-0, и можно игрока доломать, и он опустит руки. И этот момент нельзя терять. И я как бы пытался это объяснить Уляне на переходе, как я и говорил, что нельзя этот момент терять. Я очень четко акцентирую это внимание в играх, когда она ведет 5-1 и потом становится 5-5, что был какой-то мяч, который переломил ход игры, но она его не чувствует. И здесь типа тоже мне казалось, что это был такой же момент. Я пришел на тренировку в этот же день после обеда и играл с девочкой. Я рассказал ей эту историю. И как она ответила, я просто офигел. Она говорит, а вы не думаете, что человек, который проигрывает, вот 6-1, 3-0, он до какого-то момента очень сильно хочет выиграть. И вот он тоже зажат, вот, и вот он хочет выиграть, и не получается. И вот когда стало 6-1, 3-0, девочка говорит, да ну его нафиг, все равно проиграла. И ее отпускает. И она играет какой-то отрезок просто с опущенными руками, отпущенными, то есть уже без давления. И играет хорошо. И что этот момент надо просто выдержать, понимая, что ее сейчас отпустило, и это просто какой-то этап, что она не стала в целом играть лучше. Надо не сломиться морально, выдержать этот отрезок и закончить матч в свою пользу. Но, естественно, это уже как-то людям постарше легче объяснить. Маленьким детям тяжело объяснить, что когда счет уходит, и тем более уходит гейм за геймом, можно оставаться настолько же заряженным, уверенным в себе. Мне даже вот эта беседа с этой девочкой напомнила фразу из книги Рафаэля Надаля, когда он описывал, как на пике формы играл Федерер. И он говорил, что когда Федерер был on fire, типа как на кураже, типа вот когда просто у него все получалось, что насколько было тяжело делать типа лицо покерфейсом и не реагировать на то, типа как здорово играет Федерер.
И впоследствии Надалю больше всего помог пример урагана, торнадо. И он называл Федерера, который играл на кураже, это торнадо. Он говорит, это как торнадо. Если ты выходишь на улицу, без шанса, он просто тебя убьет, унесет. Надо просто переждать, пока он закончится. И что Надаль научился со временем выжидать момент, когда у Федерера проходил кураж, и не терять свой уровень во время того, когда Федерер был на кураже. Даже если Федерер забирал сет или полтора сета, все равно потом наступал момент, когда ураган заканчивался, и в этот момент Надаля 100% работали достаточно для того, чтобы ломать Федерера назад. Но самое важное было не сломиться за время этого урагана. Вот такой инсайт у меня был во время этого турнира. Второй матч был очень похожий на первый. Мне кажется, девочка играла чуть-чуть лучше с Ульяной. Я тоже не рассчитывал там ни на какую победу. Но опять же, вот эти вот все ситуации с переходами с коротких мячей, с длинных мячей в короткие, превосходство в скорости девочек, потому что они больше, да, выход их на короткие мячи и обводки Ульяны там через свечкой, через сторону. И когда давали какую-то попытку просто типа ударить Ульяне, да, когда они обменивались глубокими свечками, у Ульяны получалась крученная свечка, Уля принимала какие-то свои решения. Где-то использовала еще укороченный. То есть тоже был момент, где она переломила себя, с 2-0 выиграла второй сет 6-2, отстояла себя, это было очень интересно, где, опять же, немецкая система, да, то есть девочка, когда била на Улиной стороне там спорные мячи, Уля ей разрешала идти на свою сторону, а когда на Ульяной стороне, на ее стороне, на стороне немки, был спорный момент, она сказала, это моя сторона. Меня так это, ну, поразило, я говорю, а как она 4 раза ходила на твою сторону, следы смотрела. Тем не менее, Ульяна смогла отстоять, они переиграли 2 мяча, она впоследствии выиграла гейм. И игру там тоже выиграла 6-1, 6-2. Хороший матч, опять же, меня удивил результат, потому что это какая-то была новая Ульяна, которая хотела выиграть, которая боролась, которая бежала, которая управляла собой, которая падала на попу, да, и не ревела, а вставала быстро, у которой вылетала ракетка, но она ее поднимала и отбивала следующий мяч. На эти моменты было приятно смотреть. Чуть-чуть больше хочется рассказать про полуфинал. Полуфинал. Центральный корт, очень красивый был у Айси. Я пробую на видео показать, у меня есть. Ну, девочка там, не знаю, сколько было выше, там на 50 сантиметров, наверное, тоже такая 11 лет. И такая уже там даже плюс-минус какая-то техника была. Ну, мне казалось, что это полностью как бы проигранный матч. Пусть попробует сделать то, что может. Они начали играть. Вся такая же модель. Девочка не умеет принимать решения на коротких мячах. Абсолютно неважно, как ты сильно бьешь, если ты не играешь близко к углам и не завершаешь. Какие-то неуклюжие укороченные, которые она делала там на 2 метра выше сетки, Ульяна успевала прибегать и забивать. Такие вежливые родители вначале такие, ой, а сколько вашей девочке лет? Ой-ой-ой, она такая маленькая, такая молодец, ей 8 лет. Сейчас становится 4-3, и при счете 4-3 они должны были перейти сторонами. Но они не перешли и сыграли первый мяч. И, по-моему, я не могу точно сказать в правилах, если как бы это называется обоюдная ошибка, что 2 игрока ошиблись, гейм должен был аннулироваться. Но мама там судорожно девочке мне начала объяснять, что очко уже было сыграно. Я говорю, так оно было сыграно не на тех сторонах. По сути дела, игрок подавал там, ну, по солнцу, а должен был подавать со солнцем в спину. Мама мне там начала объяснять, что мяч сыгран. Думаю, боже, ну я не буду с ней спорить. Говорю, хорошо, берите этот мяч и все. Это первый раз я уступил. Второй раз ее девочка зажала мяч, и Ульяна спросила у меня, аут или попал. Я сказал, попал. Она говорит, а что вы типа с игроком общаетесь? Я говорю, я с ним не общаюсь, я показываю, что ваша девочка обманывает, и показал ей, чтобы она пошла проверила след. Это было второе вмешательство мамы. Потом, когда Ульяна повела в счете 5-4, девочка начала доказывать, что счет типа 4-4. Но это меня убило вообще, потому что на центральном корте не было табло, и я попросил Ульяну рисовать ногой на песке след, что после каждого перехода она рисовала. И я ей сказал, пойди позови девочку и покажи ей счет на песке, который был. Ну, там она плакала, но хотя бы родители в этот момент согласились, что счет был 5-4. И тут началось самое интересное. Ну, понятно, девочка большая, девочка бьет, девочка атакует. Ну что, Ульяна, бегает, защищается, где-то там кинет и там свечку там девочка, смеш не попадет, не забьет. Где-то обведет ее там слет, это потянет руку, ободом сыграет. И я хлопаю. Она сделала там 4-5 защит, там отбегала, там сыграла вытянутую руку. Мне мама говорит, а что вы на ошибки хлопаете? Вы что, в теннисе правила не знаете? Я говорю, что? Она говорит, вы правил не знаете? Вы не знаете, когда можно хлопать, когда нет? Я говорю, а вы мне сейчас собираетесь правила объяснить? То есть вы мне сейчас пытаетесь вот здесь вот научить правилам, да? Но ваша дочка же мяч не забила. Я говорю, а это вы решаете, когда она забила мяч? Может, вы мне еще решите, когда мне дышать? Я вдохи, выдохи вовремя делаю, не мешаю вам там. Я сейчас судью позову. Я говорю, ну зовите судью.
Ну, пошла эта припоцанная, позвала судью, приходит судья, и садится, я говорю, слушай, пожалуйста, я говорю, даже не открывай свой рот. Я говорю, серьезно, что ты мне хочешь объяснить? Я 35 лет играю в теннис, ты мне хочешь объяснить, когда мне хлопать, когда нельзя? Нет, ну я говорю, что ты мне? Что ты мне хочешь объяснить? Что девочка этой мамы, которая в 11 лет не может обыграть 8-летнего ребенка, и она нашла причину, по которой она не может обыграть, и эта причина не ее недоученность теннисная, а причина аплодисменты на девочку, которая 3 года младше ее, вышкрябывает какой-то мяч просто ногами и как может его попадает? Я говорю, это что? Нет, ну вы понимаете, что с какой-то моральной стороны... Я говорю, какая моральная сторона? Я хлопаю, тогда я хохочу. Он говорит, ну морально. Я говорю, это какая мораль? Ну, естественно, после этого, после диалога с судьей, я уже начал хлопать. Я не хлопал ни на двойные, там, ни на чирки, естественно. Я хлопал на мячи, которые были от защиты, и которые объективно Уляна работала и заслужила. И после этого я просто начал хлопать уже в открытую. То есть вот уже была ошибка, и у нас там еще знакомые пришли нас поддержать, еще были люди, которых Уляна там... И уже просто мы хлопали после ошибки громко, специально. Ну, естественно, Уляна выиграла первый сет 7-5, и мама девочки посоветовала свалить с корта. Мы потом там с человеком общались, я говорю, боже, говорю, ее надо было так вот за косу развернуть назад, сказать, ты что? Ты что сейчас уходить? Наоборот, топни ногой, покажи, что ты сильнее, покажи характер. Ну, в Германии вот так. Мне только напомнилась эта история, когда Кубок Дэвиса, мне рассказывали, немцы играли с хорватами, и 10 тысяч немцев со своим лайзе, аккуратным хлопанием, хлопали в зале тише, чем 300 хорватов, приехавшие с командой Кубка Дэвиса Хорватии. Как-то все здесь по-другому, и опять же, я абсолютно не понимаю эту маму, я понимаю, да, что надо было найти какую-то причину, почему ее дочка проигрывает, но это было абсолютно неадекватно для меня. И я не понял этого. Вот. Ну, что это было, как бы Ульяна попала в финал, абсолютно неожиданно для меня, опять же, но судья, который приходил ко мне, мама, которая рассказывала мне хлопать, честно говоря, такого неадеквата давно не встречал. В финале девочка умела играть короткий мяч. Да, опять же, это была какая-то защита, то есть Уляна защищалась назад, делала, в принципе, там плюс-минус то же самое, но девочка завершала, уже била драйв, без шансов. То есть девочка могла сыграть в сторону, девочка могла четко укоротить, не тычком, а именно укороченным с короткого мяча. Просто умела принимать решения на коротком мяче, и финал закончился без шансов. Не могу сказать, что что-то там Уля делала плохо, да, где-то от счета она подтекала уже, что это было там 5-0, 6-1, да, ее там давил счет, и даже те мячи, которые она делала неплохо, там кидала свечку, которую там прошлые игроки отходили назад, здесь девочка просто била драйв, и, ну, здесь надо было пожимать руки, единственное, что она не плакала, и то хорошо. Свой максимум, который, ну, не максимум, но с давлением отсчета она показала, проиграла. Из таких нюансов, которые я еще видел на этом турнире, да, которые мне прям бросились в глаза, это полное отсутствие стульев в лучшем клубе Германии, ну, по крайней мере, в самом роскошном клубе Германии. То есть, как надо продавать стулья? Вот так. Самый престижный клуб Берлина, и вот ровно столько стульев в нем. Всем родителям, которые находятся на турнирном режиме, это, наверное, самый лучший подарок, который можно подарить. Никогда не будет лишним. Выбирайте удобный, легкий, чтобы было легко переносить. Для турниров такого уровня нет ничего для зрителей, все смотрят стоя. Я там мог, наверное, свой стул продать по пятерной цене, мне там все подходили, спрашивали. Стул, который я был просто раскладной. И удивляет, что родители настолько не подготовлены к турнирам, причем турнирные родители, которые давно в теме. Удивило, что над кортами, опять же, это Германия, ветки, да, и какой-то турнир играют. Я не знаю, даже маленькие дети сколько раз попадали за игру, ветки не спилены. Как это все уживается вместе с турнирами профессионального какого-то плюс-минус уровня, непонятно. Удивило, вот мальчик, да, тоже Роберт, мой ученик, система. Один из лучших, грубо говоря, сегодня в Берлине, да, и там Германия тоже находится где-то, наверное, в десятке там смело по уровню. 3 игры в день. 2 параллельных турнира, да, идет, и турнир накладывается 1 на 1, и даже к лучшим игрокам, там, претендующих на сборную Германии, не могут пойти навстречу, чтобы переместить игру в другой день. То есть он сыграл 2 игры в одном турнире, и в этот же день была 3-я игра. Хотя по регламенту, насколько я знаю, 2 игры — это максимум, что может играть ребенок в день. И даже зная, что этот ребенок играет в параллельном турнире,
ему не могли пойти навстречу, перенести игру в другой день. То же самое, например, сегодня было с Ульяной, да, закончился турнир хардболом, попросили перенести игру чуть-чуть позже, потому что они знали, что финал будет быстрый, не быстрый. Чтобы дать чуть-чуть больше коридор ребенку покушать, сказали, у вас есть 15 минут на неявку и все. Просто не понимаю. То есть 2 турнира, находящихся в Берлине не так много турниров. Оба клуба, которые там, ну, плюс-минус не последние в Берлине, и не могут найти компромисс между друг другом, чтобы повзаимодействовать, посприятствовать, что ли, развитию игроков, их облегчению их графика. Ну, как-то очень тупо с этой стороны для меня. Призы, да, опять же, такой клуб, по-моему, 6 тысяч стоит членство, если я не ошибаюсь, 3 тысячи членов там находится, ну, по-моему, 20 миллионов бюджет клуба в год, и кубок, грамота, 10% скидка на какой-то курорт, и, по-моему, 15 евро скидка на сеанс в кинотеатре. Вспоминаю нашу мега-Антошку в Одессе, турнир в лаун-теннисе, просто дети вот этими игрушками выше человеческого роста, какие-то призы денежные, 300, 400, 500, ну, в эквиваленте там долларов на человека. Как-то тоже считаю сильно скупо. Хотя бы какие-то там чехлы, сумки, ракетки, я думаю, кроссовки спокойно могли дать, полотенца красивые. Не знаю, тоже не понял этого, хотя, грубо говоря, для турнира такого уровня, с таким бюджетом клуба, мне кажется, что престиж стоит дороже, чем деньги, потраченные на призы. Это был мой опыт первого турнира мячом полной плотности. Если вам интересен такой формат, мы сейчас опять, вот, кстати, играем турнир с зеленым мячом, вот этот, который я говорил по попаданию в какую-то там рейтинг, куда-то, где нас могут куда-то отобрать. Переход в обратную сторону, или просто интересен мой опыт, который я приобретаю как родитель, как тренер Ульяны, находясь на соревнованиях, то я могу с удовольствием поделиться, покажите реакции, поставьте 500 лайков под этим видео, и я сделаю продолжение о следующих турнирах Ульяны. Пока! Не старейте на корте, с новым пониманием этой фразы.